чего красив язык танца? Ну, вообще-то и арабский язык тоже очень красивый. Я знаю много языков мира, но к арабскому, ой, тяготею особенно. Вообще, чтобы завоевать сердце прекрасной девы, мало знать человеческие языки. Надо постичь язык цветов. А это все не так-то просто, так как создали его, этот язык цветов, восточные женщины, очень часто лишенные общения. Не смеющие часто открывать лица, они перенесли на цветы все оттенки своего настроения и все свои чувства. О, мудрейший из мужчин, не печальтесь, я постигла этот язык телам и с радостью поделюсь им с вами. Значит, записывайте. Белая гвоздика говорит о доверии, а красная о горячих чувствах. Желтая роза, сомневайтесь в искренности любви. Красная тайно признаетесь в пылких чувствах. Лилия обозначает чистоту, а астра – печаль. Скромные ноготки нашептывают о тайном, одновременно напоминая обладательнице букета о ее вечном очаровании. Цветы можно посылать вместо письма. Гиацинт по числу бутонов назначит день встречи, а колокольчики по количеству цветков уточнят час свидания. Подарите своей любимой восточный букет, как это делает коллектив восточного танца «Жасмин» с Игежского районного центра культуры и досуга под руководством Лидии Лайпиковой. Встречайте! Танец – это все. Это жизнь, это радость, это свобода. Танец придает силы и улучшает настроение. Он как друг, всегда утешит, как любимый человек заставит твое сердце биться чаще. Кто видел солнечный восход, кто слышал, как поют ветра, тот сможет оценить Восток, понять, в чем танца красота. Прелестных девушек движения сравнятся с плавностью воды, и взгляд пленит в одно мгновенье, как блеск чарующий звезды. А нас с вами околдует чаровница танцевального коллектива «Амани», поселок Летнереческий, руководитель Людмила Мигунова.
Скажите мне, чудеснейшие зрители, а вы были когда-нибудь в Испании? Да. Ну, а замечательная провинция, Андалусия, были там? Хорошо. Ну, эта провинция любительница арабских правителей. Ее называют земля Аль-Андалус. Жители Андалусии известны своим расслабленным отношением к повседневным обязанностям. Мелкие дела вообще никого не интересуют. Зато здесь очень любят сиесту, отдых в самое жаркое время дня. И очень любят большие праздники, фиесты. Здесь восточная пластика танцовщиц сливается с испанской страстью. И нам это сейчас продемонстрирует прекрасный коллектив восточного танца «Восточная сказка», поселок Пиндуши, руководитель Юлия Шевелева. Ну, уж это мне испанская строчка.